Добро пожаловать! Во сне мы не замечаем, как дышим, храпим, разговариваем или часто меняем положение тела. Однако именно эти сигналы могут многое рассказать о качестве отдыха и возможных нарушениях сна. Приложение помогает наблюдать за ночной активностью, находить повторяющиеся эпизоды и лучше понимать причины усталости или пробуждений. Вы можете контролировать только движение, только звуки, разговоры и храп, или дополнительно анализировать ритм дыхания. Регулярный мониторинг помогает заботиться о себе и делать сон комфортнее для близких. Приложение Брет-Копель состоит из 3 основных разделов. На главном экране отображаются сигналы 2 микрофонных каналов, данные о вибрации и движениях телефона, а также кнопка запуска записи. В разделе «История» можно просматривать сохраненные записи и результаты предыдущих ночей. В разделе «Настройки» выбирается язык приложения и задаются основные параметры работы. Самый простой режим – это одиночная запись. Положите телефон рядом с головой, возле подушки или прямо на кровать. В этом режиме приложение записывает звуки сна, а если телефон лежит на кровати, дополнительно фиксирует движение и вибрации. После нажатия кнопки запуска начинается запись, а на экране появляется кнопка остановки и счетчик времени сеанса. Значок Луны позволяет затемнить экран, при этом запись продолжается. Значок коробки сворачивает приложение. Но в таком режиме запись может быть приостановлена. После завершения сеанса общие графики и результаты будут доступны в разделе «Истории». В разделе «Истории» находится прокручиваемый список записей. Имя каждой записи содержит время и дату сеанса. Каждая запись представляет собой отдельную папку, в которой сохранены исходные данные и результаты анализа сна. Такую запись можно скачать в виде архива или удалить. В зависимости от содержимого записи становятся доступны 3 кнопки анализа. Кнопка событий показывает график событий сна, храп, голосовые эпизоды и вибрацию. Кнопка дыхания открывает анализ дыхания, включая ритм, стресс и связанные графики. 3-я кнопка запускает анализ синхронизации 2 ритмов дыхания. Эти графики рассматриваются далее. Это пример типичного графика записи сна. На графиках отображаются моменты, когда приложение обнаружило храп или голосовые эпизоды на каждом канале записи. Ниже расположены кнопки, позволяющие прослушать найденные фрагменты и быстрее понять, что происходило во время сна. Отдельный нижний график показывает интенсивность вибраций и помогает оценить движение или ворочание во время сна. Для регистрации дыхания, а также для мониторинга сна, храпа и голосовых эпизодов удобным выбором являются Bluetooth-микрофоны BOYA Mini 2, при этом приложение может работать и с другими моделями микрофонов. На рисунке показаны основные варианты крепления. Первый вариант – обычный проводной микрофон с держателем, который следует располагать прямо под носом. Остальные 3 варианта показывают крепление Bluetooth-микрофона BOYA Mini 2 секунды с помощью обычного медицинского пластыря. Такой способ удобен для сна, можно лежать на боку и фиксировать дыхание, храп и другие сигналы в течение всей ночи. Наиболее удобными обычно являются варианты номер 2 и номер 4. BOYA Mini 2 включает 2 мини-микрофона, которые в стереорежиме позволяют получать 2 отдельных сигнала. Чтобы включить стереорежим, установите приложение BOYA и активируйте соответствующую настройку. BOYA Mini 2 включает 2 мини-микрофона, которые в стереорежиме позволяют получать 2 отдельных сигнала. Чтобы включить стереорежим, установите приложение BOYA и активируйте соответствующую настройку. После этого в Брет-Копель будет отображаться отдельный сигнал для каждого микрофона. Это особенно удобно для анализа синхронизации дыхания с партнером. На приемном блоке, подключаемом к телефону через Type-C, необходимо отключить обработку сигнала искусственным интеллектом. Для этого отожмите синюю кнопку. После этого светодиод должен гореть синим цветом.
После установки микрофона на экране появятся осциллограммы дыхания. Желательно, чтобы дыхательные паттерны были видны четко. Как на рисунке, программа сразу показывает качество сигнала и частоту дыхания. Если подключены два микрофона, отображаются два отдельных сигнала. Когда нижние переключатели включены, в центре появляется эмблема синхронизации в виде волн, на которой отображаются сила и порядок синхронизации. Для получения более надежных значений рекомендуется проводить измерения дольше 2 минут. После запуска записи сигналы сохраняются, затем в истории можно увидеть участки синхронизации, а по каждому каналу отдельно оценить изменения ритма дыхания и возможные признаки стресса. Теперь немного о технических деталях. Если у внешнего микрофона штекер с 2 или 3 контактными секциями, это разъем TRS, и он обычно не подходит для прямого подключения к телефону. В этом случае нужен переходник с TRS на TRRS, как показано на рисунке. У штекера TRRS 4 контактные секции, и с таким переходником внешний микрофон сможет работать напрямую с телефоном. Если в вашем телефоне нет разъема TRRS и есть только Type-C, можно использовать переходник, как на рисунке. Такой адаптер позволяет подключить внешний микрофон через порт Type-C, например, для этого подойдет переходник Ugreen. При записи с микрофона BOVA может быть такое, что светодиод будет мешать спать, поэтому его следует заклеить кусочком скотча. Желаю вам полезных и точных измерений, спокойного сна и крепкого здоровья. Регулярные наблюдения помогут лучше понимать свой организм и замечать важные изменения. Спасибо, что используете Бредкопы.